Я занимаюсь бизнесом 18 лет. С 12 июня 1996 года. 10 лет, я говорю вам, работал в компании, которая называется Гербалу. И очень удачно. Классная, отличная, замечательная компания, продуктами, которые я продолжаю пользоваться. Я не был подходящим для этого бизнеса. Но я стоял 10 лет. У меня были долги, и я выпадал из бизнеса. Бог сказал мне выйти. Бог сказал мне выйти, и Бог дал мне новый бизнес. Этот бизнес был связан с интернетом. Я ничего не понимал в компьютерах, я не умел им пользоваться, и не знал, кто такой компьютер, и вообще ничего не знал. Подписал меня мой сын, мой дистрибьютор в компании «Гербалайт» 9 лет. Он был подо мной 9 лет, потом сказал, я больше не могу! И пошел искать счастье в интернете. И вот он нашел компанию и пришел ко мне. Я говорю, пошел вон. Он приходит опять, и говорю, пошел вон. Он приходит опять и говорит, пошел вон, я здесь до последней капли крови. Короче говоря, он меня подписал. Потому что Бог сказал мне, иди. Я пошел. И у меня уже был опыт. Я не мог потерпеть неудачи второй раз. Меня жали долги, мне нужен был успех как Бог. Я страдал от отсутствия успеха. И я принял решение, что здесь любой ценой я прорвусь. И вот что я сделал. Послушайте эту историю. Может быть она кому-то поможет. Вот что я сделал. Я сказал своему спонсору. Он не верил своему счастью. Он знал, кого он подписывает. Мой сын. Замечательный сын, которого зовут Олег. Он не верил своим глазам. Но я сказал. Мне Бог сказал. Я иду давать. Что? Что делать? Он говорит, ну вот компьютер, то все, и начинает мне рассказывать. Я говорю, я в этом ничего не понимаю, давай так сделаем. Я приведу людей, а ты расскажешь, а я поучусь. Идет, мне потребуется полгода, чтобы научиться всему, а там начнем работать. Он говорит, конечно. Он сова, он сидит за компьютером до глубокой ночи и спит до обеда. Есть такие? Да. Я говорю, завтра в 8 я тебя жду и думаю сейчас, он скажет, ну, он, я готов, я готов. Значит, я понял, что что-то будет. И я сказал, на завтра в 8. Я привожу своих людей, а ты работаешь. Окей? Он говорит, окей. Он подписал под меня еще одного своего партнера. И вот мы втроем завтра в 8 должны были собраться у меня дома. И я решил, что я должен пригласить гостей. Моих друзей, все, которые прошли через мои предложения много раз. Я открываю телефон, и набираю телефон, список, и начинаю так смотреть. А, так, этот урод, этому не надо, этого я уже задолбал давно, вот это вот может быть, и она не поймет, и прошелся по списку, некому звонить, пару раз позвонил, а что я скажу в этом? Я даже не знаю, как компьютер выглядит. И я в ступоре оказался. И вот уже три часа дня на завтра пригласил спонсора, а никого нет. Если бы был у меня ролик про круиз, я бы его поставил. Но у меня его не было, я вообще понятия не имел, что можно быть богатым, успешным. И я тогда разозлился. Я сказал, или ты, скотина, начнешь работать, или у тебя опять ничего не получится. Открывай телефон и звони с первой буквы до да последней. И я начал. У меня руки тряслись. Это опытный человек, 10 лет я отработал. И я начал звонить. И я вам говорю, на пятом человеке я почувствовал, что поперло. Я кричал в трубку. И это было самым главным. Я говорю, привет, у меня нет времени разгусоливать. Слушай, записывай, мой адрес новый такой-то, завтра с 8 до 5 я тебя жду, если ты не придешь, я тебя знать не знаю. Мне нужно сказать тебе что-то важное. Олег, что случилось? Скажи, приходи мне некогда. И дальше, следующий, все они пытались звонить, но было занято. И некоторые пришли в шоковое состояние и решили прийти. И все, первый пришел на утро в 7 утра. Олег такой, Олег уж. Я открываю дверь, у меня частный дом, но открываю дверь в трусах. Он вот стоит, я говорю, ты чего приперся? Он говорит, ну ты же сказал, вот я пришел, я говорю, так в 8. Он говорит, расскажи сейчас. Ты меня так же интригал. Я говорю, я не знаю, приходи в 8. В 8.05 он был вторым. Пришло 3 или 4 человека. Вот сидит моя жена, она светит. Пришли человек, 4 или 3 человека, я сейчас не помню, три человека, мой сын с умным лицом, его партнер такой же балда, как и я, я ноль, и он сажает этих троих и говорит, презентация, и начинает рисовать сложные схемы на час, примерно 60 минут про интернет, там, про всякие дела. Значит, служит, на меня смотрит, на него служит, служит умно так все. Он говорит, а теперь регистрироваться <реж> за компьютер, и я рядом сажусь, и он их регистрирует. Регистрация бесплатная. И он выстраивает их бесплатно в бинар. Вход 300 долларов вот он их зарегистрировал порядка порядке очередных, кто первый пришел, кто первый из вас, я первый, они первые три, мы их поставили вот так. В это время приходят еще три или четыре человека, жена их держит там на И вот они заходят в следующее, а этим я говорю, бедуйте домой, берите паспорта, деньги, 300 баксов, и скорее, сегодня под вами будет толпа народа. Почему я так сказал, я не знал. Но я так сказал. Один ушел навсегда. Другой явился через месяц, а один прибежал с деньгами. И у меня появился первый дистрибьютор. И он остался сидеть. А эти три, которые пришли, слушают. Олег понял, мой спонсор понял, что ему придется работать долго сегодня. И поэтому он сократил свой спич наполовину, 30 минут. Значит, а потом заглядывает моя жена и говорит, Олег, там двое пришли. Я говорю, пусть ждут. Значит, эти то, э -э послушали, он говорит, регистрация. Регистрация, мы опять смотрим, как он регистрирует, такие кнопки жмет. Для меня думаю, как он это все понимает. Вот умный у меня сын. Он, значит, их регистрирует, а там эта колбаска вот эта вот, эта уже начинает выравнивать, ну, выстраивать. я не говорю, тот, кто сейчас первый прибежит с деньгами, оплатит, под него уже пойдут люди, и он будет деньги получать. Сегодня вы уже заработаете кучу денег. Ну, часть побежала, убежала, с деньгами побежала, и процесс пошел. Следующая группа сидит, два или три человека сели, он только начал рассказывать, моя жена заглядывает, там еще двое пришли, запустить. Я говорю, Олег, там двое пришли, запустить. Он говорит, ну, пока мы, я еще не разогнался, давай, я повторю, пусть заходит. Они сели, и он сначала начал. В укороченном, все время в укороченном варианте презентации. Рассказывает. Жена заглядывает, еще двое пришли, запустить. Я говорю, Олег, еще двое пришли, запустить. Он говорит, что, я попка начинать опять сначала. Ты будешь рассказывать. На того, на второго парня. Он говорит, я? Ну ты же два раза, я рассказывал. В одной комнате все происходит. Он берет табуретку, тетрадь, они вокруг садятся, и он на табуретке рисует, значит, а Олег здесь дети продолжает. И тут, значит, за нас еще пришли. Он заканчивает, сворачивает. Я говорю, а регистрация? Он говорит, ты будешь регистрировать на меня. Я регистрирую. Ну, и я регистрирую, значит. Как фамилия? Он говорит, Иванов. И. А тот говорит, ты умеешь? Я говорю, а как? Может, я тебе помогу? Я говорю, а ты можешь? Он говорит, конечно. И вот этот процесс идет, и я слышу, кто-то кричит. Кто-то кричит. Я вам рассказываю вещи, которые изменили всю мою жизнь. Кто-то кричит во дворе громким голосом. Я вышел попить и думаю, кто же это орет? Выхожу, во дворе стоит один из первых, кто значит, купил этот пакет, и в трубку орет. Примерно такой текст. А мне плевать, что ты в бегудях. Я сказал, бери 300 баксов, иду сюда, а что это те, которые сегодня уже были здесь, включились, они начинают своих людей. А потом те свои. И я смотрю, мой дом превращается в проходной дом. Я не знаю этих людей. Мы начали в 8. К 23 часам, когда сидел последний перфекционист и аналитик зеленого цвета, который требовал все его рассказать, а у меня язык был здесь, Потому что я провел уже 20 таких презентаций. Лично я был героем презентации. Я за этот день выучил все, что надо было сказать. Я научился регистрировать людей, я влюбился в этот бизнес, я понял, что его хотят. 300 баксов. А моя дочь, ей было 18 лет. Я когда выходил попить, <с> <с> больше нет, было выходить. Она стоит, говорит, папа, ты посмотри, папа, ты посмотри. А на, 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 в другой комнате на столе грудо доллар. И наконец этот перфекционист ушел. И моя жена говорит, ну сколько вас еще ждать, давайте, я уже 9 раз разогреваю. И мы сели первый раз есть после 23 часов. Начали считать деньги. 54 партнера по 300 баксов в первый день. И вот тогда я понял, вот тогда я понял, что запускаться в бизнес надо так, быстро. И у меня стали рождаться вот мысли, свои собственные мысли. Они, конечно, основаны на опыте других, но я здесь убедился в реальности что бизнес, запущенный быстро, это первое и основное правило, ведущее к успеху. Поэтому есть четыре слова, которые я все время использую. Быстро, много, долго и правильно. И вот это быстро сделало мой бизнес успешным. 54 человека в первый день. Я заработал в первый день что-то 600 или 700 долларов. Как вы думаете, я влюбился в этот бизнес? Я поверил, что он работает. У меня была организация. И я уже не в одиночку бился, а я уже пошел фронтом, широким, зарабатывать деньги. Все, что они подписывали, было под окном. Вот как это делается. На другой день, я думаю, не отдохнул. В 8 утра звонок. Какой-то мужик приходит, незнакомый. И говорит, здесь Олег Григорьевич живет. Какой-то. Я говорю, что надо? Тут куда-то в интернет подписывают, мне сказали прийти, вот я 300 долларов принес, развязывал. Я думаю, вот это да. И целый день, целый день, второй день и до обеда третий день и бизнес был сделан. В первый месяц я заработал 5100 долларов. года в я заработал больше миллиона долларов. Это после 10 лет долгов. И все это сделал Бог. Потому что по-другому я не знаю, как это объяснить. Это было сверхъестественно. Это было абсолютно сверхъестественно. А этот метод, я его так и назвал, этот метод, я его назвал вспышка, потому что это такое пух. Постоянно так невозможно работать. Но вот такие пух, вспышки можно делать регулярно. Мы работаем в системе прав ТВ. Там есть два важных секрета. Очень многие люди его не понимают. Этот секрет не понимают люди, которые даже некоторые даже спикерами там являются, они не до конца понимают весь секрет, почему так все там работает. Почему каждый день мы подписываем от 100 до 250 человек. Каждый день, каждый день, каждый день, каждый день. Почему там все так работает? Есть секрет, который почему-то недоступен. Он открыт на поверхности, но он почему-то недоступен. Мы открыты для всех. Те, все, кто хочет познать, узнать, пожалуйста, там все открыто. Зашел, посмотрел и пользовался. Кто хочет работать в этой системе, всем для всех открыто. Единственное, что нужно сделать, захотеть. и действовать быстро. Так, как делают мои дистрибьюторы некоторые. Не все, а те, кто вот добивается хороших результатов. И сейчас я вам...